Знаешь, какие анализы назначаются при вирусной пневмонии? При наличии на КТ двустороннего матового стекла и характерных симптомов в виде кашля, повышения температуры, симптомов интоксикации обычно назначается стандартный список обследований. Это общий анализ крови, цереактивный белок, дейдимер, коагулограмма и прокальцитонин. Но могут быть свои нюансы ввиду возраста и наличия сопутствующих заболеваний. Поэтому перед сдачей крови рекомендую обратиться к врачу.